Всем привет! Вы на канале Миранорс. И сейчас мы будем открывать подарок от моего парня Андрей. Он в меня влюбился. И он мне подарил подарок. Такой он кошелечек мне подарил. Я уже его распаковала. Не удержалась. Такой, тут нарисовано из мультика Понивиль. Это радуга, которая любит животных. А это кто? Напишите, как вот эту зовут и эту. Я просто не помню. Напишите в комментариях. И пишите комментарии. Много-много. И ставьте лайки. Кто любит Понивиль, ставьте плюсики и подписывайтесь на мой канал. Давайте смотреть. Вот такой рисуночек, он двухсторонний. Вот так он открывается. Тут ничего не лежит. Тут такой масочка пенопластик. Тут лежал. Он очень качественный. Он такой красивенький. Покупайте его сразу, если он у вас на глазах. И всем пока! Подписывайтесь на канал Миранорс. И подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. А если не нравится, то ставьте без лайки, но лучше лайки. Всем пока! Подписывайтесь на мой канал. Пока-пока!